Когда мужчина встречает свою родную душу, женщину, у него открывается его потенциал мужской энергии. Даже если до того он был самым последним неудачником, ему другие об этом говорили, он сам так о себе думал, и он, как бы сказать, ну не то, что крест на своей жизни поставил, ну как-то вот, ну вот я такой, да. Вот его ум может говорить ему все, что угодно, окружающие могут говорить все, что угодно. Но когда он встретил свою родную душу, свою женщину, он преобразился. Он сам может удивиться, как это у него вдруг стало все получаться. Если ему раньше не везло, стало ему везти. Если он раньше ничего не мог сделать толком, ничего не мог предпринять, то вдруг стало все клеиться. Если раньше он никому слова против не мог сказать, то вдруг заявил там свои права и так далее, и так далее, и так далее. Вот проявление вот этой мужской энергии. Ресурсное состояние – это определенный такой энергетический потенциал, в данном случае мы говорим о потенциале мужской энергии, который его изменил. Вот этот ресурс вдруг стал ему доступен, и он стал другой. Мужчина стал другой. И вы знаете, честно говоря, да, конечно, очень мало мужчин и обращаются на консультации, за консультацией, и вообще вот такие истории встреч рассказывают. К сожалению, очень мало. Этому есть объяснение, но сейчас не об этом. Так вот, когда все-таки мужчина рассказывает обо всем этом, можно совершенно точно, я могу совершенно однозначно заявить, что один и тот же сценарий, то есть это закон. Одни и те же явления прослеживаются при встрече с родной душой. У мужчины пробуждается то-то, то-то, то-то и то-то. Он становится таким-то, таким-то, таким-то и таким-то. Он становится гораздо более сильным. Он становится более благородным. Он становится настоящим. Ну вот, кстати, Андрей сейчас это все рассказывал, я слушала, и вот на эту энергию, которую он сейчас передавал, пришел пример хорошо известного фильма всем нашим россиянам, и в том числе тем, кто уже живет за рубежом, но все равно смотрит этот фильм перед Новым годом. Фильм, конечно же, вы знаете, «Ирония судьбы», да, или «С легким паром». Вот, кстати, замечательный пример, как преобразился главный герой. Обратите внимание, в начале фильма у него есть девушка, они с ней собираются даже пожениться, да, и как она ведет себя с ним, и как он ведет себя с ней. Он такой как бы неудачник, такой недотепа, она такая главная, все она знает. В общем, ничего особенного. Часто можно встретить в повседневности. И когда он встречает другую девушку, да, Надю, когда он чувствует вот это родство между ними, а это очень, кстати, передано в фильме, актеры великолепно сыграли, он вдруг ведет себя совершенно не характерно для прежнего Жени. Она его даже спрашивает: вы всегда такой наглый? Он говорит: нет, вы знаете, вот только встретив вас, я заметил, что просто наглею на глазах. Ну, примерно такой текст. Вот действительно замечательно сыгранная, передана энергия любви между родными душами. Мы не будем уточнять, кто они там конкретно были друг другу, но очень точно передана встреча именно вот с родной душой. И именно любовь мужчины и женщины, которая раскрывает и женщину, и мужчину. Не случайно такие фильмы, они бессмертны, да? Да. Вот такая определенная магия. Новый год смотрю все этот фильм. Это же не просто так. Там действительно режиссер и актер смогли все это передать так, как оно есть на самом деле. Кто-то может скептически махнуть рукой и сказать: да, но это кино, это книжки, это россказни. Ничего подобного. Все то же самое происходит и в жизни. И еще раз хочу обратиться к мужчинам. Мужики, давайте не стесняйтесь, пишите в комментарии, что вы действительно подобные вещи с вами были. Давайте немножечко разрушим вот этот стереотип, когда говорят, что этот путь вообще только для женщин, что мужиков там нет. Еще раз скажу, это не так. Я Просто полностью поддерживаю. мы знаем это. Я полностью поддерживаю Андрея и соглашусь, что действительно не так. Что есть определенный процент, когда мужчина заинтересован в отношениях, а женщина не идет навстречу, женщина боится этих энергий. Да, и есть, и приезжают к нам на ретрит такие участники, мужчины. Ну, так есть.